сейчас на сцену выйдет удивительная женщина, которая успевает все. Она воспитывает дочь, которая сейчас здесь, Ника. Пишет стихи и песни, работает над музыкальным проектом «С других планет». И вместе со своими музыкантами учится гармонии и аранжировки. «Царица ночи» 2015, Елена Терешкина. Встречайте! Добрый вечер, добрый вечер, добрый вечер. Как вас сегодня много, Господи! А вообще, рада всех видеть. Большое спасибо, что пригласили меня сегодня сюда выступить. Вот, начать я хочу все-таки впервые, наверное, в Петербурге свое существование, не со своей песни. Так как это лето, это для меня всегда был Ильменский фестиваль давно-давно-давно. 8 лет я ему отдала. Хочу начать с песни Олега Митяева, если позволите. Позволите? Тогда «Авиатор». Вот и снова грибная пора, редкий штиль в суете городской. Можно снова летать до утра над притихшей летней Москвой. Непонятен и прост мой порог, постою окна, помолю, допивая сиреневый смог. Город включит созвездие люстр, и, оттолкнувшись от оконного креста, как тень листа, я стану легок, и словно съежится, уменьшится, растерянно отстав квадрат двора со стаей высохших пеленок. А потом я продолжу полет над рекой, над Таганкой вдовой, как большое трюмо небосвод отражать будет свет золотой. Я круги буду в небе писать и на стеклах плясать, как на льду. Я тебя буду всюду искать, и, наверное, опять не найду. Я никогда тебя не видел, никогда, и лишь тогда, когда найдешься на желтой улице пустой, тебя узнаю без труда, и ты меня, увидев в небе, улыбнешься. И вот так бесконечно давно я кружу и кружу над Москвой. Я как будто снимаю кино про случайную встречу с тобой. Возвратившись долго, я еще не сплю, пою и пью. А лето тает, пускай стучатся в мой ангар. Я никому не творю в нетрезвом виде, авиатор не летает. Пускай стучатся в мой ангар, я никому не отворю в нетрезвом виде, авиатор не летает. В нетрезвом виде авиатор не летает. Как-то так. Спасибо большое. Следующая песня, заказ моей дочери, называется она «Колдовское озеро». Полагаю, ее здесь тоже еще не слышали. Это к вопросу о новых или старых песнях. Ночка, ночка темная, поздняя заря, ты дойдешь до дому ли снова без меня? Ты найдешь ли в зеркале милые черты, в сонном отражении, что увидишь ты? Ласковые, нежные, милые глаза, душу безмятежную разом растерзав, колдовскую зеленью сладостно маня, снова в твоем зеркале создадут меня. И очнется зеркало да голосом моим, сердце исковеркает звоном золотым.
А звон пойдет по комнате, да голову кружа. И тебе захочется просто убежать. Да только ты, как вкопанный, не дыша стоишь. Странно, да испуганно в зеркало глядишь. Смотришь ты в зеленые властные глаза и не можешь слова мне ясного сказать. Зря боишься, милый мой, что к тебе пришла. Отражение в зеркале да не приносит зла. Мне хотелось просто лишь на тебя взглянуть, да воспоминания душу окунуть. А я исчезну с первым же солнечным лучом. Знать, что не жалею я, милый, ни о чем. Растворяю в зеркале, словно как вода. Образ твой забуду я, милый, навсегда. Образ твой забуду я, милый, навсегда. Только не забудешь ты вечером опять. Будешь ты отчаянно в зеркале искать то, что будешь помнить ты вечно, как сейчас. Колдовское озеро, зелень моих глаз. Колдовское озеро, зелень моих глаз. Колдовское озеро, зелень моих глаз. Редкий пример того самого момента, когда у меня стих переходит в песню. Вообще такого не бывает, это единственный такой момент. Редкий премьер. Да. А следующая песня будет, я так поняла, многим тут известная, песня «А мне бы». Хочу очень хорошую новость сказать. Сейчас она пишется в Москве, у нее скоро будет электрическая аранжировка, очень хорошая. Поэтому я сама очень того жду, обязательно со всеми поделюсь, буду вашей поддержки ждать, чтобы ее в медийное пространство подтолкнуть. А сейчас... акустический вариант. Какой пока у меня есть. Смотреть ни о чем, не моля, так прямо, что больно глазам. Под ветром так сложно шагать, но без него жить невозможно. Горит под ногами земля. Кому о тебе рассказать? Кому о тебе рассказать? Чтоб ведь позабыть осторожность. И только лишь тишина, и только холодные ветки мне чертят изломами клетку из вечно чужого окна. Ведь место здесь не мое, и небо здесь не мое, и черное пятно воронье, сорвавшись, ринулась прочь. А мне бы лишь на нее смотреть, бы лишь на нее, и вместе с ней уходить по темным улицам в ночь, в ночь. Здесь горькая колыбель моих предрассудков и страхов, и первых шагов переплет, и первых ошибок и толк. Но возраст срывает с петель. Я налетела с размаху, я налетела с размаху на искренность звуков и слов. И голос твой требует жить, я подчиняюсь призыву. Я тоже подвластна надрыву, и не устаю говорить, что место здесь не мое, и небо здесь не мое, и черное пятно воронье, сорвавшись, ринулась прочь. А мне бы лишь на нее смотреть, бы лишь на нее, и вместе с ней уходить по темным улицам в ночь, в ночь. Часы, и надо уже променять заботливых рук теплоту на скорость случайно попутки. И снова у неба спросить, кому о тебе рассказать, кому о тебе рассказать, что пред не лишится рассудка. И только лишь тишина, и только холодные ветки мне чертят изломами клетку
из вечно чужого окна. Пятно воронье, сорвавшись, ринулась прочь, а мне бы лишь на нее смотреть, бы лишь на нее, и вместе с ней уходить по темным улицам в ночь. Ведь место здесь не мое, и небо здесь не мое, и черное пятно воронье, сорвавшись, ринулась прочь, а мне бы лишь на нее смотреть, бы лишь на нее, вместе с ней уходить по темным улицам в ночь, в ночь. Спасибо большое. Следующая песня называется «Рассветная». Мои мечты о клипе следующем. День на пороге утра, сны затирает пудрой. Ты у меня спишь, утро слетает с крыш, солнце на забываешь обо всем. Я прикоснусь нежно, тихо, почти небрежно, тонкий момент мечты. Утро, рассвет, и ты. Что мне надо, это то, что мне нравится. Это вроде награды, это повод расплавиться. Самый яркий момент, мое вечное да. Мой счастливый билет и моя беда. На меня не смотри, а всего лишь посредственность. Обретая покой у твоей груди, мне гореть так легко на своем пути. Принимая рассвет чем-то вроде знамения, ой, я несу этот бред по утрам воскресенья. Вижу четкий ответ в пелене суеты. Важный момент для меня, символ новых побед для меня, и этот новый рассвет для меня. Надеюсь, вам удалось немножко утро увидеть. Спасибо большое за внимание вам. Очень тепло, очень здорово.